Ярославские спасатели поймали моторную лодку, причем в прямом смысле, потому что заарканили ее прям как на Родео. Судоводитель данной лодки потерял управление во время рыбалки и оказался за бортом, слава богу, в спасательном жилете, благодаря которому успел добраться вплавь до берега. Лодка же, лишившись своего судоводителя, отправилась в хаотичное плавание по Волге. Бдительные и немного удивленные очевидцы вызвали спасателей, которые заарканили при помощи веревки мотор лодки и потащили ее к себе, чтобы, так сказать, усмирить.